Мои воспоминания по Вилкову, когда что это была тема, ну Майдан, и мы, как, ну люди, которые пропагандировали Украину, э, на сечи Запорожской, да, и не только, их много сечей было, то, ну, про украинские активисты мы подняли тему снесения памятника Зержинскому. Он настоял на центральной площади возле бывшего горкома партии, ныне мэрия. И начали его демонтировать, и от нашего города был народный депутат Царев, и Вилку был руководил областью. И они наняли бандитов, а руководил вот этим всем шабашем местная СБУ наша. И они же пришли там типа нам мешать. Но мы спортики, и они спортики. Они помнят нас, и там с травматами они пришли, и на нас спускали сапрошистских терьеров. Да. Еще у нас один был там... Э Виталий, Виталий Купри, ну это кент мой, в молодости общались, потом уже нет, он был народным депутатом. И Виталий Кур, Купри тоже с нами участвовал в этом всем движении. И был Валерий Крамаренко, Кар надеюсь, он еще жив. Он был вот эта сотня, которая не ушла с Майдана, Каменская. Ярош и Крамаренко, они как раз руководили этим всем. Потом его при Порошенко преследовали. Аресты, обыски, СБУ Альфа постоянно у него дома было у Валеры. Ну, те, кто за Украину, конечно, это бандиты. И везде писали в газетах при Порошенко, что Крамаренко это бандит. И Виталик Купри шел домой, это как раз было в районе 17-й школы, дворами. И вот эти бойцы Таранова, которые под Вилком, Епифанцева, его зам, подружка и жена Таранова, они подстерегли, напали, ну, они нападали на активистов. И начали его сбивать арматурой и, плит, и этими битами. И он выбежал на дорогу, там где железный этот, трамвай идет возле спортивного куба Дзержинка старого. И люди его спасли. А так его бы убили. Ну, он выложил фотку, там перебитая ключица была, рука, голова. Вот так это все начиналось. Вот так вот этот Вилку, сейчас который руководит Кривым Рогом, и такой он хороший парень за Украину, Бандеровец.